21 апреля в 2040 дежурную часть генического отдела полиции поступило сообщение от местного жителя о том, что в городе Генический, возле центрального рынка, в одном из помещений магазина прошел взрыв. На место происшествия немедленно была отправлена следственная оперативная группа. Также руководством главного управления были направлены сотрудники уголовного розыска, эксперты и взрывотехники. Значит, предварительным мест осмотра места происшествия э, установлено, что взрыв произошел на втором этаже магазина, там где осуществлялась торговля ну, не продуктовой группой товаров. Также осмотром установлено, что выявлено жертв среди населения не было. Э, в настоящий <coughs> на момент проводятся следственные и иные рысные мероприятия, установленные на э, установление местонахождения лиц, которые совершили данное уголовное преступление. Хочу сказать, что за данный вид преступной деятельности, это именно умышленное уничтожение, либо повреждение имущества, внесено в единый реестр по части 2 статьи 194, за которое предусмотрена ответственность от 3 до 10 лет лишения свободы.